Нет, в жизни мне не повезло. Однажды я разбил стекло. Оно под солнечным лучом сверкало и горело, а я нечаянно мечом. Уж как мне нагорело! И вот с тех самых пор, как только выбегу во двор, кричит вдогонку кто-то: «Стекло разбить охота!» Воды немало утекло с тех пор, как я разбил стекло. Но стоит только мне вздохнуть, сейчас же спросит кто-нибудь: «Вздыхаешь из-за стекол? Опять стекло раскокал?» Нет, в жизни мне не повезло. Однажды я разбил стекло. Идет навстречу мне вчера, задумавшись о чем-то, девчонка с нашего двора. Хорошая девчонка. Хочу начать с ней разговор, но, поправляя локон, она несет какой-то вздор насчет разбитых окон. Нет, в жизни мне не повезло. Меня преследует стекло. Когда мне стукнет 200 лет, ко мне пристанут внуки. Они мне скажут: «Правда, дед, ты брал булыжник в руки, пулял по каждому окну?» Я не отвечу, я вздохну. Нет, в жизни мне не повезло. Однажды я разбил стекло.